Только здесь я почувствовал, что дошел до края. Края всего. Края Африки, Кейптауна. С понедельника по понедельник. Это означает, что если ты крутой сегодня, то будешь крутым завтра. И послезавтра тоже. Нет проблем. Monday to Monday. С понедельника по понедельник. Отлично. Чтобы изучить ЮАР и быть крутым с понедельника по понедельник, годится поезд. Если любите поезда, то ЮАР подарит вам кусочек счастья. Под стук колес. Южная Африка. Всем доброго дня! Хочу задать вопрос. Вы уверены на 100%, что если сейчас умрете, то попадете в рай? Подумайте об этом. Жизнь коротка. Где вы хотите провести вечность? В раю или аду после смерти? Сейчас 7:30 утра, и вот какая обстановка царит в поезде, на котором люди едут работать в Кейптаун. Иисус Христос единственный, кто может спасти вас от пламени ада. Привет. Вы наелись батата утром? Меня это впечатлило. Я специально взял выходной, потому что важно проповедовать Евангелие здесь. Но почему вы проповедуете в поезде? Моя цель – не развлекать пассажиров, а служить Иисусу Христу. В Библии сказано: «Ступайте в мир и несите слова Евангелия всем созданиям». Вот я и проповедую, согласно Библии, Слово Божие повсюду. Не только в поезде, но и на улице, на рынке, на пляже, повсюду. Везде проповедую благую весть. А если люди в поезде не хотят слушать проповеди? Я не прекращу. Я всегда готов спасать души людей, поэтому буду делать все, лишь бы направить их в рай. Они сидят тут, им некуда деться, и приходится слушать. Если выйдут из вагона, то не попадут к месту назначения. Поэтому поезд – прекрасное место для проповеди. Хорошо, я вас понял. Если хотите избежать ада, молитесь Иисусу. Только Иисус Христос может вас спасти. Во имя Аллаха, лишь Магомед глаголит истину. Он единственный пророк. Нет, нет, нет. Иисус Христос – вот путь к жизни. Обратитесь к Иисусу. Нет Бога превыше Аллаха, а Магомед – пророк его. Магомед не сможет вас спасти. Магомед не умирал ради ваших детей. Часто возникают сложности между вашими и другими религиями. Иногда люди не хотят слушать то, что я говорю им, что Иисус – это единственный способ попасть в рай. Чтобы поехать на поезде, люди должны взять билет. Но им также нужен билет в рай. И этот билет – Иисус Христос. Большое спасибо. Благодаря поезду я сразу погрузился в атмосферу ЮАР, страны, не похожей на другие. Мое путешествие началось с Кейптауна. У этого города есть свое очарование, которое сложно описать словами.
Смесь американского, голландского и африканского города. Истинная атмосфера края света. Странное впечатление, словно ты дома, но одновременно очень далеко. Самый потрясающий квартал – это Бакаап. В основном мусульманский. Здесь живут потомки индийских, индонезийских и малазийских рабов, которых завезли в Африку голландские торговцы. Однако самая главная звезда этих мест, которую все хотят хотя бы разочек увидеть собственными глазами, открывается не сразу. Придется пробираться к ней несколько километров от Кейптауна. Потрясающее место. В какой-то мере это культовое место. Его имя узнаешь в детстве со школьных карт, висящих на стене. Мыс Доброй Надежды. В этой обширной зоне ледяные воды Атлантики смешиваются с теплыми водами Индийского океана и создают ужасные течения, которых боятся моряки всех эпох. В 15 веке суда, которые выходили из Европы в Азию, огибали Южную Африку. Они делали короткую остановку в заливе, недалеко отсюда, в Капском заливе. Так что Кейптаун долгое время оставался просто краем света и не имел особого значения в глазах европейцев. Просто остановка, чтобы набрать пресной воды и отдохнуть. Лишь в середине 17 века голландцы начали колонизацию Юга Африки именно отсюда, с мыса. И много позднее этот край стал называться ЮАР. Вернувшись в Кейптаун, я пошел к своей цели – вокзалу, потому что здесь поездка на поезде – это опыт. ЮАР – это рай для роскошных поездов. Говорят, что здесь ездит самый роскошный поезд в мире – Ровос. В зале ожидания прием более чем роскошный. Здесь все создает впечатление привилегированности. Пассажиров сажают по одному. В поезде всего 31 место. Это примерно половина мест в вагоне второго класса скоростного поезда во Франции. Филипп Гугле? Добро пожаловать. Пару минут, сейчас вернусь. О таком вагоне можно мечтать. Все из дерева. Добро пожаловать. Спасибо. Даже письменный стол прямо как дома. Это как у меня дома. И что, есть небольшая ванна? Нет, есть душевая. Да, она огромная. Да, пространство большое. В этом поезде действительно самые большие купе в мире. Да, те, кто часто путешествует, утверждают, что это так. Наш начальник тоже часто путешествует, чтобы сравнить, и говорит, что наш поезд лучший. Лучше нет. Это лучший из лучших. Да, это правда. Я восхищен, восхищен, восхищен. Это очки, потому что у нас паровоз и может лететь сажа. Когда работаешь на паровозе, надеваешь их. Люди думают, что это для бассейна. А так элегантно? Ну, немного. Ну, в общем, нет. Однако шикарно. А можно в них поужинать вечером? Нет. А у вас есть галстук? Да. А какого цвета? А то нужно, чтобы он... Сочетался с очками? А еще нужно почистить обувь. Зачем? У меня грязная обувь? Она в пыли. Не годится для ужина. А что, разве нельзя? Нет, это для сафари, охота, а тут наслаждайтесь. Вот черт. Мы поехали. Удачи. Большое спасибо, до свидания.
Есть одна вещь, которую я очень хотел бы сделать. Закрыть дверь. Остаться одному и любоваться. Выпить шампанского. Иногда такие моменты хочется разделить с кем-то. Но сейчас неплохо побыть одному. Мне нравится этот поезд. Кимберли. Он выглядит сладострастно. Ваш коктейль. Это кубок Пим. Первый раз едете на этом поезде? Нет, часто езжу. Это уже 22-й раз. 22-й? Да, я обожаю этот поезд. Что вам больше всего нравится? Почему вы без ума от него? Обслуживание, виды. Посмотрите, хотя бы на этот вагон. В нем чувствуется магия. Сидишь тут и наслаждаешься миром. Поглядите, что вы видите, пока смакуете свой коктейль? Да, прекрасные виды. Это пустыня Кару. Раньше, когда-то очень-очень давно, здесь было море. Прелесть этого поезда в том, что можно увидеть все разнообразия Южной Африки, путешествуя в роскоши. Вот почему я обожаю этот поезд. Представляете, что некоторые вагоны были построены в 1911 году. Они стояли в музее, их отреставрировали, чтобы оживить этот легендарный поезд. Хочешь попробовать? Почти фруктовый сок. Вкусно, но крепко. Да, но это фрукты. Однако вставляет. Да, крепкий. Ирландская ягнятина. Ирландская? Вы уверены? На ужин галстук обязателен. В ресторан не пустят без галстука. Я в восторге. Потому что обычно женщины стараются принарядиться, а мужчины издеваются над ними. Зато здесь, в отместку, они вынуждены следить за собой, вспоминают хорошие манеры и былую элегантность. Мужчины лучше выглядят, когда хорошо одеты. Мне нравится. Вы так считаете? Да, я уверена. Как думаете, мне это удалось? Ну, отчасти. Вот как? Такое впечатление, что вы собирались в последнюю минуту. Как вы догадались? Просто вам тут неловко. Мне кажется, нужно заглянуть под стол, чтобы посмотреть, что за брюки на вас. Решили сохранить это в тайне? Вы же меня не выдадите? На вас джинсы, но я сохраню вашу тайну. Здесь пытаются найти очарование путешествий прошлого. Как вам кажется, можно сейчас путешествовать шикарно, но современно? Это возможно? Я считаю, что современные поезда очень быстрые и служат лишь для доставки вас из пункта А в пункт Б. Тогда как преимущество этого поезда в жизни, в его ритме. Мне это напоминает удовольствие от совместной жизни в старом и прекрасном доме в течение нескольких дней. Истинные моменты. Такое впечатление, что вы в изысканной хижине, где вас укачивают. Тесное сожительство с любителями поездов. Здесь время не спешит. И я спрашиваю себя, зачем придумали скоростные поезда?
В этой роскошной атмосфере невероятно быстро ощущаешь себя словно в родной семье. Всем доброе утро. А поскольку время не имеет здесь значения, возможно самые невероятные путешествия. На этом поезде вы пересекаете почти половину Африки и, выехав из Кейптауна, попадаете в Танзанию всего-то за 14 дней. Бинокль для наблюдения за животными. Я только что понял, что это поезд для взрослых детей, которые в детстве мечтали со своими игрушечными поездами. А здесь они могут играть с величием природы. Но я не поехал дальше. Меня ждет встреча в одном священном месте, которое меня попросили сохранить в тайне. Затерянное место в сельской местности Южной Африки, куда редко приезжают туристы. В самом центре страны. Это мир животных антилоп гну, куду, блесбак. Гористая, зеленая и загадочная Южная Африка. Может показаться, что я один во всем мире. Да тут полно народу. Кажется, здесь что-то происходит. Долго идешь по каньону и вдруг словно попадаешь на другую планету. Потрясающее место. Невероятно. Слов не нахожу. Добрый день. Как поживаете? Очень приятно. Как поживаете? Это потрясающее место, по-моему. А что здесь происходит? Люди приходят в эту пещеру, чтобы общаться с предками. Значит, это священное место? Значимое? Да, это очень важное место. Во сне предки обращаются к тебе. Ты должен обязательно выслушать их послание и прийти сюда. Если я услышу голос предков, я должен их послушаться и прийти сюда, верно? Да, обязательно нужно прийти. Люди приезжают сюда целыми семьями молиться. Все, что ты здесь попросишь, получишь. Например, сейчас в глубине пещеры верующие совершают церемонию жертвоприношения. Я могу посмотреть? Да, иди за мной. А что происходит? А то мне кажется, что овца нервничает. Мы радуемся, потому что это духовное событие сегодня. Мы выполняем церемонию жертвоприношения Богу, благодарим Его и просим разделить нашу душевную радость. А что это за бог? Наш Бог, Он тот же, что для всего мира. Наши предки служат посредниками между нами и богами. Поэтому мы общаемся непосредственно с ними. И мы преподносим дары нашим предкам, чтобы те передали их Богу. Взамен они получают послание от Бога и сразу же передают нам.
А вы не молитесь и не общаетесь с вашими предками? Мне не нужно участвовать в этой церемонии, потому что я общаюсь с ними ежедневно. Я слышу, как они говорят со мной, словно бы шепчут что-то на ухо. А что вы просите у них сегодня? Я уже полгода здесь. И прошу предков дать мне возможность закончить обучение и стать, наконец, сангомой. Патриция хочет стать сангомой по велению своих предков. Сангома – это целитель. Наполовину традиционные целители, наполовину колдуны. Они пользуются всеобщим уважением. Многие из них приходят в эту пещеру, чтобы пройти очень длительное образование, навязанное и продиктованное предками. В жизни юной девушки это потрясение и суровое испытание. Я живу вот тут, в пещере. Здесь вы прожили полгода? Да, я живу здесь одна, вдали от семьи. И это очень тяжело. Сердце кровью обливается. Чтобы стать сангомой, надо пройти длительное и трудное обучение. Я пытаюсь. Но вы обязаны подчиниться предкам. А что будет, если вы скажете «нет, не хочу быть сангомой»? Вначале я не подчинялась призыву предков стать сангомой. И они сделали мою жизнь невыносимой. Я стала какой-то иной, не узнавала себя. Грабила дома, машины. Делала очень много плохих вещей, пока моя встревоженная мать не отвела меня к колдуну, чтобы понять, что со мной происходит. И он мне сказал, что я должна поехать сюда, в пещеру, уважить обращение предков и стать сангомой. И если не уважать обращение предков, они могут даже убить тебя. Правда? Да, люди умирали. В этой пещере ваши предки учат вас искусству врачевания? У меня здесь снадобья, о которых мои предки рассказали мне во сне. Они показали, как использовать все эти травы и коренья для лечения болезней. А что это за трава? Что она лечит? Это, например, нужна для лечения желудка. Она его полностью очищает. Нужно вскипятить этот корень. Затем полученную жидкость переливаем в ведро через шланг и промываем кишечник. Но как вы промываете кишечник этим шлангом? Просто вставляешь его внутрь. С тех пор, как путешествую по югу Африки, немного засорил желудок. Есть средства для этого? Я могу тебе помочь. Значит, это рецепт от ваших предков из загробной жизни? Да, они научили меня этому рецепту. Никогда не пил лекарства из загробной жизни. Все нужно испытать. Давай, это полезно. И что, это меня полностью прочистит? Ты ничего не почувствуешь, но в итоге оно тебя вылечит. Поверь мне. Пей. Привкус карамели. А вы пьете другие настойки, помимо лечебных? Да. И для чего эти настойки? Мне эти настойки помогают общаться с моими предками. Вообще, если ты грязный, предки не станут контактировать с тобой. Нужно обязательно очиститься, промыть тело, и тогда твои сны станут четкими. Вы думаете, что будете счастливы, став сангомой? Что это хорошая судьба для вас? Да, я в это верю. Мне не терпится стать сангомой и лечить людей. Эта встреча стала потрясением. Мне говорили, что Южная Африка – страна крайностей, но такого я не ожидал. Столь несхожий образ жизни, столь другая культура, и все это в пределах одной нации. Я начинал понимать выражение «радужная нация». Йоханнесбург. Чтобы доехать до Йоханнесбурга, я сел на пригородный поезд. В смысле экстрима, в экономической столице страны есть все.
Самый высокий уровень преступности в мире, центр города, брошенный белыми после крушения апартеида и захваченный самыми бедными жителями. Но в то же время ощутимое желание идти вперед, сражаться за создание нового мира. А что вы поете? И что празднуете? Что происходит? Это традиционные песни, которые мы любим исполнять вместе. И многие из этих песен позволяют нам разогреться, настроиться на игру. Благодаря им все девочки становятся единым коллективом. Это нас настраивает и укрепляет наш командный дух. Если будете продолжать в таком же ритме, то перестарайтесь. Нет, когда приедем на стадион, мы будем готовы сразу же играть. Такие танцы и песни — это лишь форма разогрева. Все, что мы делаем вместе, мы делаем со страстью. Вы едете на поезде прямо на матч? Да. И ты можешь поехать с нами. Сам сможешь судить, хорошие мы футболистки или нет. Они поют, не переставая. Это мой квартал, мой любимый квартал. Я здесь выросла. Старый пригород. А вот моя сестричка и семейный дом. Вот, видишь? Мне кажется, вы недовольны. В чем дело? Да нет, я рада. Мы ведем в 2 мяча. Так что нормально. Просто мы еще не выиграли. Молодчина, Тидо! Отлично! Я горжусь своей командой. И девочки гордятся собою. Гордятся тем, кем они являются. И я счастлива от этого. Битва не закончена. Мы здесь для того, чтобы помочь тем, кто еще не заявил о себе открыто. Вернемся на вокзал. Во Франции мы садимся в удобные поезда дальнего следования, а здесь они называются «шошолоза». Это переводится как «идти вперед». Классический поезд дальнего следования. Клерксдорп. Что это? Мороженое. Мороженое? Замечательно. Сколько стоит? 1 евро? Чудесный розовый цвет. Химический, но мне нравится. Тебе тоже нравится розовое? Прекрасное настроение в этом вагоне.
Вы выглядите таким спокойным. Да, я спокоен. Путешествую с приятелем. Он ваш друг? Да, меня зовут Чепа. Я из Суэто. Еду в Кимберли на заработки. А чем занимаетесь? Я парикмахер. А еще работаю в мире моды, продаю одежду. Как бы вы описали свой стиль? Африканский. А что значит для вас африканский стиль? На самом деле существует множество разных стилей. Ты носишь все, что хочешь. Можешь одевать что угодно. Значит, африканский стиль крутой? Можно и так сказать. Сейчас ЮАР стала крутой страной. Я обожаю свою страну. Тебе же тоже классно в ЮАР? Ты здесь счастлив, свободен. Я сейчас намного более свободен, чем это было в 70-е, 80-е годы. Стало намного лучше. Вы чувствуете себя свободным. А в чем заключается эта свобода? Во многом. Например, сегодня мы, черные, можем свободно ездить по стране без пропусков. Мы просто свободны. Можем жить с кем хотим, например. Я могу свободно разговаривать с тобой. Просто для нас в этом нет ничего необычного. Но раньше черный житель мог переезжать, только имея пропуск на руках. Иначе он не имел права покидать свое место. Да, верно, так было раньше. Я должен еще добавить, что в 80-е мы не могли бы ехать одним поездом с белыми. Были поезда для белых и черных отдельно. Так что мы не могли пересекаться. И тем более сидеть рядом с белым. А сегодня этого нет. И разговаривать. Да, все это было невозможно во времена апартеида. А сегодня мы свободны. Можем общаться. И всем хорошо. Хвала небесам, что в моей стране сейчас стало лучше жить. Но я продолжаю надеяться на еще лучшее будущее. Большое спасибо, я был рад поговорить с вами. До свидания. Помня историю апартеида, я подумал о том, что мое белое лицо не всегда было желанным здесь, в ЮАР. Но сейчас я этого не чувствовал, напротив. Однако я не забыл, что хотя апартеид исчез почти 20 лет тому назад, в ЮАР все еще сохраняется глубокое экономическое неравенство. Если вы черный, то у вас намного больше шансов быть бедным, чем у белых. Меня ждет встреча с Джонни и Клавдией в огромной стране Клерксдорп, где царит разведение скота. Они согласились принять меня на своей ферме при условии, что я не выдам ее местоположение. Это не шутка. Джонни, добрый день. Приветствую, Клавдия. Мне не терпится увидеть вашу ферму. А мне не терпится ее показать. Потому что она не похожа на все прочие. Других таких ферм нет во всем мире. Она уникальна. Пойдемте. Вон они. Парочка. Мы их потревожили? Да, конечно, мы их стесняем. У них сиеста? Да, любят полежать под деревьями, спасаясь от солнца. Однако это безумие оказалось в паре метров от стада носорогов. Они смотрят на нас. Им несколько любопытно, хотя они не враждебны. Как видишь, они довольно спокойны, как традиционные животные на ферме. Однако нельзя терять бдительности. Носороги все-таки дикие животные. А можно подойти или нет? Да, конечно. С ума сойти, однако. Ближе лучше не подходить. Если пройти дальше на их территорию, ты застигнешь их врасплох. А это может быть опасно. Зачем вам ферма с сотнями носорогов на 1000 гектаров?
На носорогов часто охотятся браконьеры. Их осталось довольно-таки мало. А наша задача, как фермеров, разводить их, обеспечивать условия, чтобы выросло поголовье в мире. А затем, как мы надеемся, мы сможем их продать обратно в национальные заповедники. У них у всех, или почти у всех, срезаны рога. Почему? Да, верно, мы обрезаем им рога для защиты от браконьеров. В этой стране только в 2012 году жестоко убили 600 носорогов из-за их рогов. Почему? В Азии считают, что он обладает лекарственными свойствами. Именно по этой причине браконьеры охотятся за ними и убивают, чтобы отрезать рога. И мы рады их защитить. Стараемся как можно короче обрезать им рога, чтобы не было смысла охотиться на них. Невероятно. Вдруг на них уже иначе смотришь. Пойдем кормить молодняк. Ко мне, малыши. Сюда. А почему он здесь с овцой? Когда они остаются одни, впадают в депрессию. А овцы хорошие товарищи. Вот как? Молодец. Какой милый. Сколько ему? Ему уже 4 месяца, но он еще малыш. Добрый день, месье. Пусть обойдет, чтобы он мог принять тебя в свое пространство. Он маленький, но крепкий. Он весит уже более 200 килограммов. Ах, да. Но можешь почесать ему животик, он это обожает. Любит, когда ему чешут животик? О, да, вижу. Любит ласку. Очень любит. Кажется, что он хочет меня боднуть. Рог уже пробивается. А почему вы не оставите его маме, чтобы она могла сама кормить его? Обычно мы оставляем их матерям. Но в день его рождения мама испугалась пожара и бросилась на утек. И он не смог угнаться за ней. Оказался брошенным. И теперь я сама ухаживаю за ним. Нам лучше уйти. Начинается сиеста. Потрясающее ощущение, когда оказываешься на бескрайней равнине, в тишине, и слышны только звуки дыхания животных. Нечто невероятное. Вы с такой нежностью рассматриваете этих животных? Да, я восхищаюсь ими. Они потрясающие животные. Большие, потенциально опасные, но при этом столь уязвимые перед человеком. Так что да, я восхищаюсь ими. А чему вас учат эти преследуемые животные? Что они дают, в частности, вашей душе? Урок, который могут дать нам носороги, в том, что никогда нельзя опускать руки. Нужно быть настойчивым. Настоящий урок жизни. Носороги, хотя на них охотятся и убивают, все время остаются в природе, потому что они умеют по-своему сражаться за выживание. В последние годы нечто подобное происходит с моей страной. Ее жители обрели новую надежду. Колесберг. А сейчас небольшой вокзальчик посреди пустоты.
Ничего нет вокруг. Обожаю такие моменты. А посреди этого вокзала, неизвестно где, стоит поезд, который никуда не едет. Однако, попав на вокзал, мы увидели много народу. Поезд пользуется большим успехом. Множество пассажиров намерены зайти в поезд. Добрый день, вы собираетесь сесть в поезд? Да, я приехала сюда, потому что знаю, что в поезде мне помогут. А вы зачем приехали к поезду? Я себя плохо чувствую. Не на 100%. У меня диабет и проблемы с сердцем. Как вы поняли, это замечательный поезд, не такой, как другие. Он ездит во все концы ЮАР, в разные районы, чтобы лечить людей. Говорите, что болит челюсть слева? Да. Хорошо, я возьму инструменты и осмотрю ее. Ладно? Привет, как дела? Вы тоже боитесь, как и я, зубных врачей, особенно когда они лезут вам в рот? Да уж. Я даже не переношу вида иголок. И знать не хочу, что она будет делать. Вот у меня то же самое. У меня проблема с зубами, и врачи сказали, что нужно кое-что подделать. Да. Я немного боюсь. Хотя в этом поезде все такие добрые, не кричат на меня. Меня это успокаивает. Миллионы южноафриканцев называют его чудесным поездом здоровья. 18 вагонов, 19 врачей, 35 студентов-медиков. В течение долгих месяцев их ждут в самых отдаленных деревнях. Лечение здесь почти ничего не стоит, никаких вызовов. Приезжай и стой в очереди. Хороший мальчик, хороший мальчик. Хороший мальчик. Молодец. Что вы ему говорите, чтобы он не плакал, был умницей и не шевелился, пока вы вставляете ему в рот шприц? Чтобы сделать анестезию, я рассказываю ему о комарике, который залетел ему в рот и ужалил его в зуб, чтобы тот смог заснуть. Он представляет себе эту картинку, так что не слишком жалуется. В принципе, срабатывает, хотя не всегда. Ну-ка, сейчас, секундочку. Подожди. Хорошо, хороший мальчик. Молодец. Что значит для вас работа дантиста в этом поезде? Это гуманитарная миссия. Пациенты, которые приходят к нашему поезду здоровья, в основном живут в самых неблагоприятных условиях. Это очень бедные люди, которые не имеют медицинских страховок. У некоторых нет никаких средств для поездок куда бы то ни было. Поэтому наш поезд едет к ним навстречу, приезжая в самые отсталые и удаленные уголки нашей страны. И сколько времени вы проводите здесь? Долго вы курсируете по стране? Я уже 9 месяцев вдали от дома. Да, это трудновато. Однако это наш долг. Мой долг — помогать другим. У большинства наших пациентов нет работы, поэтому мы дарим им некоторое облегчение, обеспечиваем их качественными услугами, которых обычно они лишены. Спасибо вам. Предстоит еще немало комариков выпустить. Да-да, их еще целый рой. Обычно на вокзале берут билеты на поезд и выбирают направление. Но здесь билеты — простые наклейки. А что касается направлений? Дантист. Это к дантисту. Это на консультацию с врачом, а это, если проблема с глазами. То есть вы клеите им бирку, а затем они выбирают вагон?
H-O-Z-K-O. Можете прочесть нижнюю строчку? Нет. Ясно. Вы уже носили очки? Нет, никогда. Ужасно стареть. Да, точно, одни проблемы. Мне 64 года. Я проработал на железной дороге ЮАР 32 года. А чем вы занимались? Я был стрелочником. Поскольку вы работали на железной дороге, теперь лечитесь в поезде. Да, верно. Верно? Да. Я работал на поездах. Мне было любопытно взглянуть на этот поезд. На что он похож? А вы думали, что когда-нибудь будете лечиться на поезде? Никогда. Никогда не думал, что смогу лечиться на таком поезде. Однако я счастлив, что смог оказаться здесь сегодня. Я снова на поезде, так что словно у себя дома. Вильям Сколли, Это я. ваши очки готовы. Чувствуете разницу? О, да. Я хорошо вижу теперь. Без проблем. Даже далеко. Смогу теперь читать Библию и водить свой грузовичок. Вы впервые в жизни можете видеть так далеко? Да! Благодаря очкам я снова открыл солнце, небо. Ясное, голубое. Я счастлив. Безмерно счастлив. Мое путешествие заканчивается. ЮАР произвела на меня неожиданное впечатление. Эта страна поднялась снизу. Более 20 лет она была в хвосте остальных наций. Страну еще раздирает ужасающее неравенство. Однако я почувствовал здесь невероятную надежду. Я убежден, что со временем течение событий принесет им успех. Нужно лишь не опускать руки. Я ожидал, что атмосфера будет сложной, а встретил страну местами мрачную, но, безусловно, оптимистическую.